Внимание! То, что происходит сейчас, не случайно. Февраль 2025 года несет в себе особую космическую силу, которую большинство людей не замечают. Мы находимся на пороге беспрецедентного энергетического сдвига, который изменит траекторию многих судеб. Этот месяц особенный, и вы должны быть готовы к тому, что грядет. Космические силы выстраиваются особым образом, создавая уникальный энергетический узор. Вселенная